вы, наверное, блокаде, такой стишок есть. Когда метель за окнами шальная свирепствует порою, иногда учительницу нашу вспоминаю, войной опаленная, года. Она твердила по 100 раз когда-то голодным ленинградским пацанам: всегда любите родину, ребята, за что любить, не объясняя нам. Был муж ее в 37-м расстрелян, а мать ее в блокаду умерла. Любите родину, ведущую нас к цели, любите родину и все ее дела. Она болела тяжело под старость, ушла ее седая голова. И все, что от нее теперь осталось, вот эти лишь наивные слова. Я к ней несу цветочки на могилу и повторяю по 100 раз на дню: любите родину, покуда будут силы. За что любить, увы, не объясняю.